утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Вот это конь! Поскачем! Чур я первый! Ну ладно, так и быть. Подожди, а может мы это вместе поскачем, а? О, отлично! Вместе еще интереснее. Ага, но! И куда же вы поскачете на таком замечательном коне? Всем здравствуйте! Здравствуйте, тетушка Дарья! А правда, Коксик, а куда мы на нем поскачем? А не знаю, еще не решил. Да я не решил. В таком случае, может быть, вам отправиться в деревню к тетушке Марусе? Ой, а мы никакой такой тетушки Маруси не знаем. Да, не знаем. Ну вот и познакомитесь заодно. Она, кстати, вас давно приглашала. Так что ж мы ждем, а? Едем скорее в гости. Да, познакомимся и посмотрим, кто у нее в деревне еще живет. Ура! Поехали! Поехали! Цок, копытца, цок и цок, показался бугорок. За ним деревушка, в деревне избушка, а в ней тетушка живет, она в гости нас ждет. Милости просим, гости дорогие, заходите, заходите. Да с дороги отдохните. А нам отдыхать не хочется. А да как же так? Это почему? Потому что мы не устали. Хоть и длинным был наш путь, не устали мы ничуть. Конь нас вмиг сюда домчал, вот никто и не устал. Лучше мы во двор поедем, посмотрим, кто там живет. Можно? Можно? Да, конечно, можно, гости дорогие! Как у тетушки Маруси во дворе живут два гуся, серый гусь и белый гусь. Ой-ой-ой, я их боюсь, они щиплются за пятки, убегу я без оглядки. Да что вы, гости дорогие! Наши гуси никого не обижают, они только плавают и ныряют, из воды сухими выходят. Ложку важно бродят, носят красные ботинки, дарят мягкие перинки. Какие хорошие гуси! Да. Ой-ой, а это кто такой? Зубок, ты что, не узнал, что ли? Это же козленок! Как у тетушки козленок, он под печкою жевал, все сухарики едал. Отпросился раз козленок у тетушки на часок погулять в лесок. Уж ты, тетушка, да ты, Марьюшка, отпусти в лесок на единый на часок. Принесу я травку, положу на лавку, кто ее возьмет, тот и в пляс пойдет. Смотрите, смотрите, а травку, что козленок принес, петушок склевал. Ку-ка-ре-ку, петушок подает свой голосок на весь тетушкин дворок. Ах, охладки, хохотушки хохотом хохочут, петушка морочит. Ку-ку-ку, да ку-ку-ку, мы не летаем высоко, но зато весь день поем. Песенка. Да такой любому весело станет. Ну и здорово у вас тут, тетушка Маруся. Кого у вас только нет. Кошка на окошке рубашку шьет, курочка в сапожках избу метет, коза-попрыгушка травку жует, коровка-буренка молочко дает. Ну вот вам, гости дорогие, блинки с творогом. Да, молочко парное. Ух ты, вкуснота какая! Спасибо вам, тетушка Маруся, за угощение. Большое спасибо. Да. Ну, извините, нам домой пора отправляться. Ну, что ж, пора так пора. Только вы возвращайтесь и обо мне не забывайте.
Обязательно приедем. Обязательно. Ну что, понравилось вам у тетушки Маруси? Очень понравилось. Вот и здорово. А сейчас пора прощаться с ребятами. До свидания, ребята. До встречи. Всего вам самого доброго, дорогие друзья. Ангела-хранителя. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулась облакам, новый день приходит.